Привет, звездочка, готовлюсь к Новому году. Стоп, я еду забыла. Побегу в магазин. Ура, еду купила. Звездочка только присела отдохнуть, и прямо в это время начался настоящий Новый год. Сейчас еще гостей встречать. Бегу, сейчас открою. О, привет, Твайлайт, наконец-то пришла. Ты самая первая из гостей. Очень хорошо. Твайлайт, ты чего? Да понимаешь, мороз на улице, вот и подохрипла. Зато мороженое не будешь. Это тебе с Новым годом. Спасибо. Можно я положу вот сюда? Конечно. Я думаю, лучше бы убрать с елки и оставить только одну. Я тоже так думаю. Да, хороший вариант. Пошли. Интересно, в этот раз кто? Рэмбо, Дэш и Твайлайт, как я рада вас видеть. Ну так, все здесь? Стойте, подождите, черепах. Подождите меня. Так, ну что, начнем? Стоп, звездочка, смотри, там наверху. Да это салюты, не беспокойтесь, моя сестра запустила. Хо-хо-хо! Hello, my friends! Happy New Year! Мы видели Санта-Клаус. Он говорил на английском. И при этом наступил Новый год! Смотрите, это Санта-Клаус. Он падает. Help me, friends. Help me, friends. Видели? Это Санта-Клаус. Вот он идет. Hello, my friends. My name is Santa Claus. My sleigh is broken. I must go. Goodbye. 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 А вот и упряжка. Вы видели? Это был самый настоящий Санта-Клаус. Да-да, я согласен. Да, это был он. Ну кто со мной, чтобы отпраздновать Новый год с ним? Я с тобой, я с тобой, я. Ну давай, Искорка, тут с нами. Искорка, ты нам нужна. Ладно, я с вами, только ради подарка. Привет, я Снегурочка. А почему ты одна? Потому что не надо было ей доверять Сане. Я Дед Мороз. А можно с вами сфотографироваться? Конечно, присаживайся. Итак, все сфотографировали с Дедом Морозами, Снегурочками, гномами и Санта-Клаусом. Итак, настало время рассказать стишок. Стихотворение Александра Сергеевича Пушкина. Зимнее утро, мороз и солнце, день чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись. Открой сомкнутый негой взоры. Навстречу северной авроры, звездой севера явись. Thank you. Хо-хо-хо! Hello! Hello, Santa. Автор Безлаковская Ника. Первый снег. Летели первые снежинки. Они совсем ведь как пушинки, с размером хлопьев белых. И их не сосчитать никак. Упали часть из них на землю, но остальные все летели, и падали они так быстро, что я не смог их посчитать. Ах, как же было здесь красиво, что я не знаю, как сказать.
В окно летали там снежинки, рисунки рисовал мороз. Все было словно на картинке. Я обожаю первый снег, и эти малые снежинки будут помниться мне век. Мы вам расскажем наше любимое стихотворение. Хотелось сказать бы мне всем с Новым годом, но как докричаться до всех, я не знаю. Еще бы хотелось мне снежной погоды, но вижу, как снег и сосульки все тают. Хочу, чтобы всем по подарку досталось, ведь знаю, что все почти будут не спать. И люди планеты, забыв про усталость, все то, что хочу, буду тоже желать. Спасибо. Да, пожалуйста. Hello, friends! Здравствуйте, милые ребята. Can you sing? We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. А где же вариант по-русски? Веселого Рождества вам, веселого Рождества вам, веселого Рождества вам и удачи весь год. А теперь все получат подарки вместе с новогодней песней. Начнем! Если на дворе сугробы, а на речке прочный лед, значит, старый год уходит, скоро Новый год придет. Не пугаюсь я мороза, зимний праздник я хочу. Я для Дедушки Мороза наизусть стихи учу. Тем, кто верит в Дед Мороза, он подарки принесет. Если веришь в Дед Мороза, если веришь в Дед Мороза, празднуй с нами Новый год. Если веришь в Дед Мороза, если веришь в Дед Мороза, празднуй с нами Новый год. Наша елка засияет, огонечками маня. Дед Мороз под ней оставит 100 подарков для меня. То, о чем давно мечтала, что хочу сильнее всего, и я вчера ему послала очень длинное письмо. Тем, кто верит в Дед Мороза, он подарки принесет. Если веришь в Дед Мороза, если веришь в Дед Мороза, празднуй с нами Новый год. Если веришь в Дед Мороза, если веришь в Дед Мороза, празднуй с нами Новый год. Мне сказал сосед наш Димка, Дед Мороза вовсе нет. Это папа нарядился, вот и весь его секрет. Борода его из ваты, из пластмассы красный нос. Только я считаю, папа самый лучший Дед Мороз. Тем, кто верит в Дед Мороза, он подарки принесет. Если веришь в Дед Мороза, если веришь в Дед Мороза, празднуй с нами Новый год. Если веришь в Дед Мороза, если веришь в Дед Мороза, празднуй с нами Новый год. Поскорее бы начать этот Новый год встречать.